Если сгорим, давай гореть красиво. Знаешь, тебе спасибо за этот пожар между нами. Если сгорим, давай сгорим красиво. Это тебе спасибо. Я знал, что такое пламя. Мы сияли в этой мгле не по правилам. Ты была моим сном, моим пламенем. Но живого уже в этой лаве нет. Нужно отпускать, любя. Этот день, эта ночь, наш последний.